I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Я хочу сказать по поводу того, почему девушки одеваются открыто и как бы чего они ищут. В наше время очень много сейчас и рекламы, и фильмов, и книг, и девочки, подростки, начитавшись, что вот принца на белом коне хочу, он меня будет защищать, он меня будет любить, оберегать. И как же привлечь этого принца на самом деле? И они смотрят телевидение, они смотрят эти клипы, все раздетые до безумия, смотрят какие-то фильмы непонятные. И девочки, ну и на родителей смотрят тоже своих, на мам, сестер старших. И они раздеваются и хотят привлечь этим мужчины внимание. Но от того, что они не знают, что за этим последует, и не знают, мужчина не знает сущности женщины, и женщина, мужчина, получается вот такое, что они просто травмируют друг друга и... В общем, ничего хорошего не получается. Их или насилуют этих девочек. Последуя за это, я тебе уже точно скажу, как мужчина, однозначно. Только мужчина будет ее таскать постель. Потому что он тоже слабый. У него тоже слабость. И его слабость заключается в том, что когда он видит и программирует это в себе, у него химическая реакция идет, и пока он это не добился, то, чего он хочет, он не успокаивается, он начинает быть неменяемым тоже. И поэтому очень важно, чтобы мы поняли для друг друга то, что нам надо. И когда, допустим, девушки, у меня масса девушек в церкви, да, и женщин, когда я вижу, что они плачут, или они нуждаются в моей поддержке и так далее, я разговариваю с ними, я общаюсь с ними, обнимаю их, люблю их, даю им советы, но то сразу им говорю о том, что ничего больше не может быть. Потому что то, что тебе нужно, это не близость. Тебе нужно действительно отца. И я стараюсь давать это отцовство через заботу, через защиту, через чувство жалости и так далее. Но это первое понимание любви, первые два понимания любви у женщины. Защищенности и сострадательная любовь. Но еще есть два типа любви. Еще есть два типа любви у женщины. Есть 4 типа любви у женщины. 4 типа любви у женщины. Есть у мужчины только один. Но понимание любви. Секс, у женщины их 4. Любовь как защищенность, дружба. Любовь как сострадание. Третья и четвертая тип любви это уже больше то, что резервировано для брака. Вы понимаете, да? Уже для супружеской пары. То есть первые два тоже для супружеской пары, но оно может быть дано любой мужчина. Любой мужчина и папа, сын, брат, может, или на работе, вообще в церкви, может дать защиту, может жалеть и так, сострадать, то следующее, третий тип любви и четвертый тип любви, это уже сугубо то, что принадлежит супругам. То, что муж должен дать жене. И когда жена говорит о любви, третий тип любви, который женщина, как женщина воспринимает любовь, это любовь как романтика. Любовь как романтика. Когда женщина говорит о любви, она говорит как ее защищенности, гарантию, как за каменной стеной. Когда она говорит о любви, она говорит о любви, чтобы ее сострадательной любви. И когда она говорит уже о близкой любви, тому к возлюбленному или к мужчине, которого она любит, она ждет от этого мужчины еще одна. Она ждет романтику. Что такое романтика? Если вы зададите этот вопрос мужчине, ни один мужчина не ответит вам. Никто не знает. Потому что мужчины могут вам ответить только с головы. Может быть, он где-то насчитал. Или где-то услышал. Но никто не знает,
И мужчины не знают, что это такое. Если еще где-то сострадательная любовь, слово понятное, сострадательное. Ну, можно как-то, жалеть, сострадать, где-то около того, еще можно угадать как-то. Если речь идет о заседать, любовь как защита, защитная любовь, тоже где-то, это мужчина. Тоже можно где-то это еще откуда-то, как-нибудь догадаться, что это значит. А вот, что она хочет, как это романтика, что она хочет, какая романтика, как это делается? Что такое романтика, а? Что такое романтика, что хочешь? Так что такое романтика, мужчина? Что такое романтика? Цветы подарить. Окей. Что такое романтика? Открытку. Что такое романтика? В театр сводить или... А? В театр или в кино сходить. Театр или кино, да? А что такое романтика? Шоколад, конфеты не запланированы. Молодец. Что такое романтика? Я считаю, что романтика — это когда молодой человек с молодой девушкой, они сидят где-то на пляже, там, свечи. Молодец. Девушки, я же вам сказал. Говорил или не говорил? Говорил, что ни один мужчина не знает, что такое романтика. Вы думаете, что вы знаете, да? Дайте им, пускай попробуем. Я считаю, что романтика – это прежде всего поступки, необыкновенные. Необыкновенные поступки, то есть не то, что подарить цветы или там где-то посидеть на пляже, это незапланированные поступки, необычные поступки. Это уже ближе к правде. Но все равно ни один мужчина вам не скажет, что такое романтика. Ни один мужчина не знает. Вы знаете, я думаю, что романтика – это праздник. То есть это нужно делать праздник, но, знаете, до безумия может быть, знаете, такой, который от тебя такого не могут ждать, а ты его сделал, скажем, вот так. Тоже ближе, молодец. Видите, уже мужчины перегруппировались. Потому что для мужчины романтика, цветы, а что это? Цветы подарить. А что такое романтика? Действительно, открытка. А что? А что такое романтика? Что он сказал? На пляже, да? Да, ночью сидеть на пляже, при свечах еще на пляже. Красота. Видите, как мужчины мыслят? Скажите мне, пожалуйста, как же тогда мы вам сможем дать то, что вам нужно, и то, в чем вы нуждаетесь, когда мы вообще не в курсе, что это такое? Мы не в курсе, что это такое. Тем более мы даже не знаем, зачем оно вам нужно. Для любого мужчины среднестатистического романтика – это всего лишь какие-то прихоти женские, капризы их, которые собирают их драгоценное время. Я что, лгу или что ли? Не знаю, просто. Мужчина, как мужчина думает? Да, так и есть. Но мужчина, а что это такое? Что такое романтика? Как мы воспринимаем? Какой-то... Для меня романтика – это первое, нестандарт. Второе – это внезапность. И третье – это яркая вспышка эмоций. Молодец. Ближе. Творческое такое влияние. Необычное это. Креативное такое. Креатива, да? Креатив такой создать, да? Молодцы, мужчины. Мужчины что-то загорелись этим. Давайте я лучше отвечу. Да. Потом мы спросим у женщины. Вы знаете, что значит романтика для женщины?
Порой даже сами женщины не знают, что такое романтика. Потому что романтика – это не то, что ты можешь описать словарями или словами. Романтика – это не словарное понятие. Романтика – это часть натуры женщины, которая построена в ее естестве. И глубокая потребность и нужда в том, чтобы ее удивили постоянно. И чтобы ее возили на неописуемый, фантастический остров. Романтика в одном слове, если вы хотите его одним словом описать, это фантазии, создавая женщину постоянное ощущение фантазии, что ее носят на руках, ее создают фантастическую реальность. Эта фантазия может быть либо с малого, но на первый взгляд даже какой-то если для мужчины какой-то бездарный, какой-то маленькое, незначительное, как, допустим, подарить цветы. Как это цветы могут вызывать у женщин такую эмоцию? Что такое цветы? Пошел, куда-то срезал, ветвь или какое-то, это самое, растение. Понимаете? Да? Срезал кучу растений. Да? Понимаете? И это приносишь. И от этого кто-то бодает. Кто-то бодает от этого. Конечно, бодает. Да, я согласна, потому что для нее, для женщины, это как будто бы вот вы отделили как бы кусочек, часть именно своего времени. И это очень важно для женщины. Она говорит, что она не отрицает, что бодают от этих растений, которые мы называем роз или цветы. А я вам скажу, почему бодают. Потому что это не просто, кто-то говорит, это красота, это не просто красота. Кто-то думает, что женщины балдеют от роз или цветов, потому что красиво. Или потому что пахнет. Это больше мужское представление. И он приносит, говорит, запах. Да? И он думает, нюх его. И он думает, что этим исполнили ее заветное желание. Но на самом деле романтика не просто потому, что это цветы пахнет. Или как пахнет. Вкуснее или где-то, или сильнее. Цветы имеют такие значения для женщины. Во-первых, потому что она, воспринимает это как выражение его чувств к ней. Она что думает? Когда вы даете ей цветы, она что думает? Она думает, он же пошел ради меня. Думает обо мне. И значение цветов обозначает, что пошел, срезал жизни, кусочка жизни, красота, который вянет завтра. Или через неделю вянет, но он потратит на это деньги свои, зная, что это вянет. Несмотря на то, что он знает, что это пропадет. Пропадет, вянет, уйдет. Но он все-таки прошел через это, просто тратит на это деньги и выбрасывает эти деньги, чтобы мне доказать, что я любимая, что я особенная. Ему все равно, даже если выбросит эти деньги. Ему все равно, даже если эти цветы будут вянуть. Он еще купит. Он пойдет в следующий раз, и то же самое сделает. Она не только воспринимает это как факт, она сопереживает это. А почему тогда свечи, молодая, он правильно сказал, зачем тогда свечи
темной комнате. Ну зачем свечи, когда электричество? Ну, в 21 веке, ну. Там мужчина так думает. Зачем свечи, когда электричество? Ну, представляй, ну, искусственно создать себе темноту. Ну, кому надо? А? И свечи, ну, это же 5 веков назад уже избавились от свечей. Никто уже не использует света. А зачем ей это надо? Еще раз. Романтика для женщины – это мир фантазии. Фантазии. Сделай, что можешь, чтобы создать образ фантазии. Фантастическая жизнь. Нереальная, неописуемая жизнь. То есть чувство фантазии, истории, сказки. Приключения. Создай чувство приключения, фантазии для нее. Это все ради тебя, дорогая. И поэтому зачем свечки в темном комнате? Женщина всякая. Самое большое, то, что женщина ненавидит больше всего на свете, это одиночество. Женщины не воспринимают, не могут выдержать одиночество. Они не могут, одиночество для них смертельно плохо. Поэтому, когда ты берешь свечи, в темной комнате, зажигаешь, и ты находишься там с ней одной, это ты создаешь образ того, что никого нам не нужен. Никто нам не нужен. Весь мир не существует. Только мы с тобой. Когда мужчина это делает, свечи зажигает в темную комнатную атмосферу, это значит, мы исключаем мира. Мы исключаем все. Никто нам не нужен, ничего нам не важно. Он меня настолько любит, что он мог отключить и выключить своих друзей. Он мог забить все суеты мира сего. Он меня настолько любит, что он только со мной, только... Она хочет, чтобы кто-то посвятился. Посвятил себя ей и только ей. И эти свечи при темной комнате дает ей понять, что ты единственный на свете. Ты единственная на свете. И это заветное желание каждой женщины. Каждая женщина очень чувствует себя единственная, любимая, неповторимая. Мы это говорим словами. Но когда вы войдете в ресторан, свечи эти зажжете, темная комната, и никто не приходит, никого нету, она может сидеть с 7 утра до 7 утра следующего дня. Потому что вы ей даете понять, что никого больше нет. Никого больше нет. Никого больше нет. Только ты важна. У меня сейчас нету ничего в моей жизни. Ни друзей, и никого не хочу слышать, ни телефон. Потому что когда, если вы хотите делать вечер при свечах, желательно не берите с собой телефон мобильный. Правильно говорю? Да. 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 Ничего отвлекающего. Не должно быть ничего отвлекающего. Потому что женщина по природе сама ищет человека, кому отдаться. И то же самое она ожидает от мужчины. Она же по природе создана, чтобы отдаться мужчине, мужу на всю жизнь. И этого хочет тоже получить. Она хочет, чтобы она почувствовала, что она единственная сейчас на свете, на планете. Что никого больше нету. И что он это понимает. И что он с этим доказывает и показывает ей, что я посвящаю тебе всю свою жизнь, всего самого себя. Вот только ты есть на свете. Только ты существуешь. И вот это встреча при свечах говорит больше 1000 слов. Вот этим жестом вы говорите ей больше 1000 слов. Но вы сейчас меня слышите, да? Но когда это делается, женщина не чувствует. Женщина не слышит.
женщина чувствует. И не надо словами описать, объяснить. Не надо ей ничего объяснять. Она чувствует эту энергию, своим естеством. Потому что женщина переживает это все. И не надо говорить какие-то... Можно говорить, можно не говорить. Но вот романтика нужна всякой женщине. Особенно всякой жене. Если вы собираетесь жениться, если вы собираетесь делать предложение девушке, нужно учитывать это, чтобы делать такие сюрпризы для нее хотя бы раз в квартал, раз в 3 месяца или раз в месяц. Каждый день нужно каждый день устраивать ей какие-то романтику, но свеча при свечах у мужчины не получится каждый день. Встреча при свечах это нормально делать раз в 3 месяца, раз в месяц, но другие формы романтики есть, как цветы, как открытки, даже записка, но неожиданное время. Создать под подушкой, допустим, или в ее, где она, гардеробной, или в ее кармане, ложить некоторые вещи, то есть сумочка у нее, то есть какие-то сюрпризы, вещи, которые обновляют чувство, что я особенная, я единственная, я, неповторимая, он меня обожает, он меня благотворяет. Вот женщине нужно чувствовать это, что ее обожествляют, ее благотворяют, ее любят, ее возвещают, ее отмечают, выделяют. Вот то, какие-то должны быть каждый день жесты, действия, которые дают ей понять, что ее постоянно отмечают, замечают, внимание дают. И это все романтика, которая создает ей чувство нереальности. Это романтика, чтобы вы знали, не ориентирована на ее логику или голове, она ориентирована на ее чувств, И она ориентирована на ее самооценки, Она должна постоянно, надо находить тысячи способов, чтобы давать ей понять, что сюрпризы маленькие. Допустим, можно просто ей какие-то слова в ушах говорить. Скажите ей, допустим, пару слов о ее фигуре. Напоминайте ей историю, как вы видели ее первый раз. Как она покорила вас. Напомните ей о ее женственности. Напоминайте ей какие-то слова особенности. То, что выделяет ее. То, что делает ей особенно. Просто это тоже романтика. Вот романтика должна быть каждый день. Но встреча при свечах, она не может быть каждый день. Потому что тогда... она должна быть разнообразной, разные, то, что нужно. Вот это и есть третья форма любви, которую женщина переживает. Когда говорит о любви женщины, меня любят, она хочет, чтобы ее защитили. Меня любят, она понимает, она хочет, чтобы ее жалели, сострадали. Меня любят, она хочет, чтобы ей постоянно поставили в мир фантастики, невероятного счастья, невероятного поднятия постоянно, чтобы ей устраивали какие-то сюрпризы постоянно, фантазия, какой-то мир фантазии, приподнятые настроение создавали ей, сюрпризы, чтобы она была наполнена всегда. Вот это, ради этого нужна романтика. Женщине нужно это чувство, чтобы максимализировать ее резервы, которые внутри. У нее много потенциала резервно. И когда ты доходишь от любви защиты до любви сострадания, и ты аж доходишь до романтической любви, все, после этого взрыв происходит. У женщины такое перенаполнение, что это выливается в 4-й тип любви, который уже называется страстная любовь. Любовь, женщина не любит секс, сексуально. Женщина, которая уже полюбили по достоинству, по-настоящему. Если ее хорошо полюбить по всем
трем критериям, которые я сказал, эта женщина не только будет сексуальная, она будет страстная. Потому что она переполнена уже после романтики и после защиты. Она настолько переполнена, что она страсть это, никто не сможет его удержать. И поэтому эта женщина становится лучше в постели, чем, не бывает фригидной женщины, если есть настоящая любовь на все три уровня к ней. Почему статистика что говорит? Статистика говорит, что женщины люди разводятся по разным причинам. И на последнем месте находится сексуальная причина, почему люди разводятся. На последнее место 0,8% говорит о том, что разводились из-за сексуальной несовместимости. Почти 0%. Меньше 1% говорит, что из-за сексуальной несовместимости они развелись. Даже этот 0%, который так говорит, они это говорят, потому что у них не нашлось лучшего объяснения. Потому что не было того. Потому что это не бывает. То, что люди нам говорят сегодня почему люди живут в гражданском браке, да? Что надо пробовать, что нельзя ждать. Все же говорят, надо пробовать, надо от одной женщины, другой, третьей, надо спать со всеми, чтобы выбрать якобы, кто же подойдет. Это самообман. Это самообман. Как вам сказать? Любая женщина подойдет в постели сексуально, если мужчина будет ее любить правильно. То есть... То есть не надо пробовать женщин. Бог так и создал, что если ты будешь... Что мужчины хотят делать? Почему они хотят жить сразу? И говорят, надо пробовать. Если мы не будем жить, я не буду жениться. Надо же знать, на кого жениться. Надо же жить. Это неправильно, это подмена. Потому что люди не хотят исполнить эти три предыдущие условия любви и дать ей то, что ей надо. Они сразу хотят пропустить это, спрыгнуть и сразу в постель. И потом ее природа это отвергает. Она, конечно, старается, она, конечно, что-то делает, но это против ее природы. Это через силу это уже идет. Это уже не тот сплив эмоций. Это уже не того страсть, который должна выйти от женщины, от того, что ее любят, романтично, сосредоточенно, защита, который делает ее сексуально агрессивная, зверная, даже она может быть иногда, если ее правильно. То есть женщина любая может быть активная сексуально. То есть женщины зачастую становятся фригидны, потому что их эти мужчины не любят их правильно. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.